разобрал полкухни, чтобы узнать, что пищит. Оказался вот такой датчик. Этот датчик я ложил сюда очень и очень давно. Датчик от протечек. И сейчас пришлось разгородить, он весь кухонный, чтобы понять. Я уже забыл, что он там даже лежит. Там, оказывается, стала попадать вода. И он запищал. Вот года 4 он тут лежал. Ждал этого часа. Я уже разобрал полукухонного, пока его достал. Так что сигнализация еще та с Алиэкспресс.